Доброго вечора, вітаємо вас в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії. Сьогодні у програмі Пряма мова ми будемо говорити з міністром економічного розвитку та торгівлі України, паном Айворосом. Доброго дня. Доброго дня. я для удобства перейду, пожалуй на русський, хоча можна все таки замітити, що господин Айворос голоси говорити на українському, тобто він розуміє прекрасно. Але вот. будемо для более такого удобного розговору говорити по-русськи. Рады приветствовать вас в нашей студии. И хотелось бы начать с более таких общих вопросов для понимания наших зрителей, чем в принципе занимается министерство, поскольку в стране сейчас происходит такое изменение мышления людей, они начинают интересоваться какими-то законодательными вопросами, интересуются тем, что происходит вверху, хотя раньше людей это, возможно, не интересовало. Первый вопрос к вам Следующий, чем на данный момент и в принципе зачем создано и существует Министерство экономического развития и торговли, вот какие на данный момент его задачи. Спасибо большое за, за дискуссию. Министерство экономического развития и торговли Украины в данный момент это достаточно большая структура, которая больше похожа на Госплан, поэтому задача номер один у министра как раз и заключается в том, чтобы переобразить Министерство в более современное, динамичное, эффективное, размером намного меньше Европейское Министерство экономики. Задача, кроме этой, у нас стоит очень важная. Мы видим свою роль очень важную в сфере дерегуляции. Мы говорим бизнесу, что условия для ведения бизнеса для всех должны быть равные. Не должны быть никаких преференций большому бизнесу, чтобы и маленький, и средний бизнес чувствовали себя хорошо. И мы будем делать все, что в наших силах, чтобы инвестиционный климат в стране улучшать, и условия ведения бизнеса, как и для отечественных, так и для иностранных предпринимателей, улучшать. Здесь у нас дерегуляция состоит из трех частей. Первое, убираем чрезмерные барьеры для ведения бизнеса, вторая — большое количество лицензий, большое количество разрешительных актов убираем путем гильотина. И третий этап будет, когда мы создаем механизмы превентивные, чтобы все эти контролирующие органы, которых мы собираемся отменить, которые мешают бизнесу, чтобы они потом под новой табличкой, под новой вывеской обратно не значит, создались. Третье. Это у нас реформа управления государственных компаний. На данный момент в стране 3374 госпредприятия. Из них 1900 только работающих. В основном это достаточно небольшие предприятия с оборотом меньше 1 миллиона евро. Топ-100. Это 92% оборота всех. Поэтому фокус, конечно, будет на эти предприятия. В данный момент они больше управляются в интересах отдельных физических лиц, нежели чем государства. Количество дивидендов, которые собирается из госпредприятий, это еле превышает 100 миллионов долларов в прошлый год. Это ровно. 0.1% ВВП это конечно недостаточно, отчасти показывает, что они управляются неэффективным способом. Поэтому здесь мы тоже приняли постановление правительства по новой процедуре назначения генеральных директоров этих предприятий и уже в ближайшие сроки рассмотрим уже э, отобранных э, 2-5 кандидатов на позицию руководителя. Укрзалезница, Бориспольский аэропорт, Львовский аэропорт, следующий у нас в списке Укрспирт, завод Антонов угу. и так дальше. Поэтому вот эти три самых главных вещи. Четвертое – это госзакупки. Надо привести порядок там. Там есть коррупционная составляющая, есть неэффективность, слишком мало конкурентов. Поэтому здесь совместно работаем с активистами гражданскими, антикоррупционерами, работаем с структурами Европейского Союза и тоже в ближайшем будущем улучшим ситуацию, что касается госзакупок. Правильно ли я понимаю, что фактически эти три главных направления обговаривались с вами с премьер-министром, с президентом страны, либо были какие-то еще дополнительные просьбы и условия для вашей работы в министерстве? Ну, как вы знаете, оба и премьер, и президент были в свое время тоже министры экономики и очень хорошо знают проблематику министерства. Конечно, я с ними советуюсь о своих дальнейших шагах, они сильно поддерживают, особенно что касается дерегуляции, реформы управления государственными компаниями, реструктуризации самого министерства, поэтому их совет здесь, конечно, очень важен. По поводу структуры вопрос есть проблемы, с которыми сталкиваются, в том числе иностранные министры, вернее иностранцы, которые теперь граждане Украины. Вот есть проблема с тем, что ну, такие устаревшие механизмы и устаревший э, персонал, который работает в министерстве, мешает э, проводить эти реформы, мешает как-то работать. Как у вас с этим ситуация обстоит? То есть остались ли заместители те? Много ли удалось вам? Э, назначить заместителей тех, которые были бы удобны для работы вам и было бы удобнее с ними выполнять реформы, либо остались еще какие-то старые заместители, которых вы по каким-то причинам оставляете из старой такой системы министерства? Ну, из прямо такой старой там нету ни одного зама, потому что все, которые до сих пор работают, они были назначены, когда Шеремета пришел. В Министерство все равно я назначаю новых замов. У меня есть свое видение на дальнейший путь реформы, какие люди должны со мной работать. Это единомышленники, нулевая толерантность к коррупции и, конечно, профессионализм. Здесь мы уже 30 декабря сообщили о новой структуре Министерства, в которой количество департаментов будет сильно сокращаться до 15 из 24 или 25. Мои рекрутинговые коллеги, самые лучшие фирмы по рекрутингу в Киеве, в Украине, проводят переговоры, проводят собеседования со всеми главами департаментов, со всеми главами отделений, и там уже смотрим, кто из существующих сотрудников готовы, в принципе, по-новому работать в новом структуре министерства. Есть и достойные люди, очень хороши в себе люди, которые работают в направлении торговых отношений, суперпрофессиональные, знают, как защищать страну в торговых отношениях, знают, как продвигать украинские товары за границы. Есть люди, которые, в принципе, очень трудоголики, много работают. Есть люди, которым есть претензии как из правоохранительных органов, так и со стороны предпринимателей, так и со стороны моего. В пятницу собрал 150 сотрудников, как раз среднего и высшего ранга, и сообщил о своем видении, о дальнейших планах. Тоже сообщили, что следующий этап будет тоже оценка их путем опроса так называемых 360 градусов, где мнение про их профессиональные качества будут говорить не только их начальники, но и их подчиненные тоже. Поэтому в ближайшие дни, в ближайшие недели уже будем набирать уже новых глав департаментов, уже в новой структуре и по чуть-чуть идти новому пути. То есть правильно я понимаю, что у вас в принципе проблем пока не возникает, да, с изменениями, с увольнениями, с принятием на работу у других Поскольку мы знаем, что ну, у других министров иногда с этим возникали проблемы, да. вот поэтому задаю этот вопрос. И премьеры, президенты, и меня, и других новых министров заверили, причем заверили и публично и много раз, что кадровые вопросы будут решаться нами и только нами, не по звонку, не как-то по-другому. Поэтому их поддержка здесь чувствуется. К сожалению, некоторые процессы занимают больше времени. Сами понимаете, я ищу хороших, качественных людей, у них есть работа, у них есть достойное занятие, они в следующий день не могут просто так уйти, есть какие-то обязательства, поэтому у кого-то занимает это две недели, чтобы перейти в новую должность, у кого-то может один месяц, ведешь переговоры, выискиваешь лучших специалистов, мои кадровые... Значит, помощники провели собеседование больше, чем 100 кандидатов на позицию замов и глав департаментов, и отбираем только самых лучших. Э, ну вот вы уже говорите о том, что возникают какие-то процессы, которые больше времени занимают. Это говорит о том, что все-таки устаревшие механизмы есть в том числе. Вот. Э... Как вы с ними боретесь? Мешают ли они вам, вот кроме набора фактически новых работников Министерства, на каком этапе устаревшие механизмы какие-то э, из прошлого мешают вам в работе Министерства нынешнего? Поскольку, ну, я так понимаю, не только реструктуризацией вы сейчас занимаетесь. Какие ну, понимаете, еще? Я, конечно количество документов, количество бюрократии, с которой сталкиваемся, оно не было для меня неожиданным. То есть я этого, в принципе, ожидал, я имел хорошее представление, что такое министерская работа. В прошлой работе, как инвестиционный менеджер больших инвестфондов, мне пришлось ходить не так часто, но по коридорам министерств стран бывших советских республик и так дальше. Поэтому это хорошо понимал. Плюс приходилось общаться и с бывшими министрами, и с замом главы администрации президента Шимкиным. Объясняли, чего ожидать и так дальше. Коллег попросил сосчитать, какое количество документов нам пришло в министерство и какое количество мы значит, написали и выслали другим на согласование. 204 700 документов в прошлом году. Конечно, это слишком много. Министерством и министром частности решаются вопросы, конечно, не государственной важности часто. Поэтому нужно менять, нужно принимать административную реформу. Кто является самыми эффективными в этой среде? Насколько мне известно, это канадцы. И канадцы готовы приехать, помогать, упрощать всю эту ситуацию, чтобы мы отошли от вот таких каждодневных подписок и бумажек, перешли бы к электронному обороту документов, перешли бы к решению вопросов государственной важности, сконцентрировались на приоритетах и так дальше. Наталья Ерецко, министр финансов, уже вызвала к себе и канадских специалистов из Министерства финансов Канады и таких же немецких, и они уже работают над тем, как упростить, улучшить, сделать более эффективную работу Министерства финансов. Мы сделали аналогичный запрос американцам, канадцам и полякам. И в ближайшие недели, в ближайшие дни тоже ожидаем специалистов, которые помогли бы с этой бюрократией бороться. Не возникают ли проблем с финансированием этих работников, поскольку это все-таки высокооплачиваемые такие должности и ценные люди? Не возникают ли в связи с такой как бы, сложной финансовой ситуацией в стране фи ну, финансировать? Или за счет чего в принципе, эти люди соглашаются да, приехать? Там, не это? существует, потому что мы не в силах их услуги оплачивают, поэтому они оплачиваются совсем другими способами, методами. Uh -huh. Те, которые иностранные специалисты я озвучил, работают тут и резко полностью оплачиваются э, ими же uh -huh. Министерствами финансов и э, Германии и, и, и Канады. Здесь наши западные партнеры готовы всячески помочь человеческими ресурсами советами деньгами, технической помощью и так дальше. Здесь нам нужно только определиться с приоритетами, и все готовы помочь. Шведы готовы с энергоэффективностью, поляки, что касается малого и среднего бизнеса поддержки, литовцы с продукции, чтобы товар попадал на Европейский Союз, грузины с реформой госзакупок и так дальше, и так дальше. То есть, в принципе, поддержка есть. Что касается украинских сотрудников, которые могли бы быть привлечены. В основном сейчас я опираюсь на волонтеров, которые готовы покинуть свои рабочие места с хороших должностей, чтобы временно сконцентрироваться на работу для страны на волонтерских основах практически бесплатно. Для тех, Uh, у кого нет денежного, вот такого финансового запаса там 6 месяцев, 12 месяцев, может, 2 года, поработают практически бесплатно, те, конечно, объединяются в так называемые негосударственные организации, под которых мы тоже в силах получить uh -huh. гранты uh -huh. от разных иностранных организаций под какую-то конкретную реформу. То есть не так, что просто собрались и посоветовали, а под конкретную реформу. Реформу управления госпредприятиями, там одна команда, 15 людей работает в так называемой негосударственной организации, которая называется Easy Business, которую возглавляет Дэн Паско. Там тоже деньги с моей помощью получили. То есть вот таким путем это, это развивается. Это довольно-таки новые механизмы. Да. Вот. Но возвращаясь все-таки вот к количеству полученных документов, да, которые там, более 200 тысяч, я, наверное, не ошибусь, если скажу, что это как раз-таки есть подтверждением, что отчасти еще коррупционные схемы остаются. Вот. Какие по вашему мнению, наиболее такие, возможно, очевидные схемы были уже разрушены коррупционные, поскольку их там был, наверное, не один десяток. Вот, на вашей памяти, вот, какие были из последних устранены? Были ли такие, вот, либо сейчас... Ну, вообще, в, в правительстве мы... мы говорим, что мы боремся с коррупцией путем дерегуляции. То есть где... Есть соприкосновение государства и бизнеса, там сразу возникает вероятность, возможность коррупции. Чем меньше будет соприкосновения, тем меньше будет коррупция. То есть эти вопросы сейчас контролируются, правильно, министерство? Конечно, контролируются. Угу. Не все контролируется, так бы хотелось. Мы не можем сказать, что мы за два месяца okay. взяли и побороли коррупцию, которая развивалась на протяжении всех лет, независимость. Но здесь что мы сделали, как правительство? убрали посредников в газовой сфере. Да? В данный момент больше газа закупаем уже от Словакии, чем от России. Причем там никаких, конечно, посредников уже нет и так дальше. Убрали трансферное ценообразование, особенно что касается химической отрасли и отрасли горнодобывающей. Там большое количество денег выводилось через офшорные зоны, швейцарские, кипрские и так дальше приняли постановление Кабинета министров о ряде процедур упрощения для сельского хозяйства. Убрали карантинный сертификат, выделение карантинного сертификата в порту. Сроки сократили с пяти дней до одного. Убрали обязательный мониторинг бурения. Эти три инициативы около 5 миллиардов гривен Коррупционная составляющая. эти деньги мы возвращаем обратно аграриям а, и тем, которые занимаются значит, бурением а, ископаемых и так дальше. То есть вот это наш способ борьбы с коррупцией, опять же уменьшать госаппарат, приняли постановление тоже в принципе в бюджете о сокращении количества сотрудников, а, тем меньше будет роль в экономике государства, тем меньше будет в итоге коррупция. Тоже работаем над тем, чтобы закрыть предприятие, которое называется Укрэкоресурсы. Здесь тоже множество ассоциаций сказали, что в принципе тема утилизации тары, она всегда была очень важна и нужно, конечно, ее утилизировать. Но так как система работала в данный момент, все-таки она работала неэффективно, поэтому, конечно, нужно закрыть и заново открыть уже по прозрачной процедуре. Ни для кого не секрет, наверное, тех, кто интересовался хотя бы частью вашей биографии, вы занимались инвестиционными э, процессами, бизнесом. И, насколько я понимаю, продолжаете инвестиции как бы, э, привлекать в Украину. Вот э, скажите, как на, по вашему мнению, будут действовать вот проблемы такие с курсом, сейчас ли ведутся вообще процессы с привлечением инвестиций и насколько сложно это сейчас в связи с такими финансовыми проблемами происходит? Ситуация, конечно, нелегкая. Иностранных инвесторов прежде всего волнует военная ситуация. Все-таки все ожидают в ближайшее время стабилизации ситуации, вот, что касается военного положения. Что касается курса, здесь мы ожидаем в ближайшее время стабилизации, потому что ожидаем все-таки помощь от Международного валютного фонда и других финансовых институтов из Запада, который нам поможет возобновить уровень резервов Центрального банка, который нам поможет стабилизать банковскую систему в стране и вернуть доверие населения и бизнеса к этой банковской системе. Потому что не секрет, что в данный момент есть ряд экспортеров, которые смотрят на колебающийся курс, на вот эти спекулятивные напряжение и не возвращают вовремя экспортную выручку в виде валюты обратно в страну. Когда только получим финансовую помощь, как только стабилизируем ситуацию, я вижу, что эти экспортеры сразу вернут валютную выручку в стране, и, конечно, это тоже позитивно повлияет на курс. Курс должен пойти на укрепление. Еще вот такой интересный вопрос тогда к вам. Буквально в конце января были применены санкции со стороны Украины по поводу российских предприятий. Расскажите буквально немножечко подробнее, с какой целью это было применено, либо это с точки зрения вас, в том числе как бизнесмена, эксперта в этих делах, либо это больше было такое патриотическое, с, ну, более как бы, на, направленное на какое-то такое украинское решение больше, либо это было для процессов каких-то экономических? Те дел, санкции, но... о которых вы разговариваете, их применяют в принципе по, по приказу президента. Те санкции, о которых я упомянул в Верховной Раде, они применяются из-за нарушения внешне деятельности. Поэтому ряд российских компаний попало, ряды российских компаний мы уже отменили, потому что они исправились. И этот процесс, который в принципе непрерывный. Тогда вопрос более на региональный наш. Перейдем. Вот вы сегодня уже целый день просмотрели нашу Сумщину. Вот, и наиболее частые вопросы, наверное, возникали по поводу наших заводов, поскольку у нас Фрунзе, Химпром – это градостроительные такие предприятия, которые были ориентированы на российский рынок сбыта. И сейчас с этим ну, как бы логично, что очень серьезные проблемы возникают. Какое ваше видение дальше развития, вернее, решения этой проблемы с заводами? что мы можем обещать нашим жителям и работникам этих заводов? Ну, посмотрели мы первым делом сегодня утром Сумихимпром, конечно, после того, как увидели производственные мощности, сложилось впечатление, что все-таки государство не является эффективным владельцем. За все годы независимость, там, скорее всего, не, вложен, не вложены ни копейки. Все мощности устаревшие, предприятие, конечно, работает, люди хорошие там работают, четыре с половиной тысячи, продолжают отгружать товар, 300 тысяч тонн комплексных удобрений, 300 тысяч тонн титановой продукции и так дальше. В данный момент там есть конфликт между кредиторами и государством как акционером. Конечно, нужно возвращать контроль государству назначать новое руководство по прозрачной процедуре, аудитировать компанию и выставлять а, а, на продажу. В данный момент вся отрасль химическая в Украине монополизирована, поэтому даже отечественный потребитель удобрений, вроде бы находится рядом с предприятием, получает их по цене выше, чем отпускная цена на экспорт. И это неправильно. Но это уже вопросы к антимонопольному комитету. И среди всех Прочих реформ, реформ антимонопольного комитета, изменения в законодательстве, как он работает, это одна из приоритетных тоже реформ для Кабинета министров Украины. Кроме вопросов о ну, таких важных для нас ну, заводах, для, для нашего региона, какие еще были вопросы у студентов, в том числе, нам известно, что вы встречались у работников. Кроме таких вот серьезных вопросов, какие чаще всего еще вопросы задавали? Вот? Ну, со секрет. студентами, как всегда, дискуссия самая интересная бывает. Все-таки люди позитивные, uh -huh. люди улыбчивые, несмотря на тоже их трудное положение и так дальше. Вопросы были прямые, конкретные и так дальше. Здесь мы тоже, среди прочих, обсуждали возможность улучшения качества образования в экономическом направлении. И здесь я изложил свою позицию, что бизнес был, должен был бы более восприимчивым к такому процессу, как практика среди учеников вузов во время их каникул. Это очень распространенная практика, где есть обоюдная выгода, конечно, и для компаний, которые молодых специалистов нанимают на какой-то период и тем более для самих студентов, которые приобретают очень хороший опыт во время своих студий, потому что все-таки дополнить к теоретическим знаниям еще практически это для каждого студента есть стимул. Поэтому здесь правительство, конечно, работает, делает, я надеюсь, и будет делать много вещей, идем путем реформ, но здесь вот местные власти, общество студентов, их руководство и бизнес должны все-таки объединиться, чтобы выстроить э, такой процесс, чтобы бизнес брал бы себе студентов э, на практику и тем более э, повышал их э, качество. То есть все-таки интересуют да, студентов эти вопросы? Да, да. Надо? А потом мы встречались с, с предпринимателями, представителям большого и среднего и маленького бизнеса. Вопросы, которые наболевшее, похоже э, с другими регионами. Это возмещение НДС вовремя по прозначенной процедуре. Это налоговая э, реформа, это дерегуляция. И вот где мы, конечно, уже делаем достаточно быстрые и эффективные шаги, это в сфере дерегуляции, как я уже сказал, через постановление линии Кабмина, через законодательные э, акты. В четверг Верховной Раде пройдет тоже закон о лицензировании и об дерегуляции, где как раз почти половина всех видов деятельности, которые лицензировались, будет значит, убираться. И также больше 20 разрешительных моментов тоже будет убираться. Поэтому мы бизнесу шлем такой месседж, что все-таки мы работаем над тем, чтобы улучшить інвестиційний клімат і упростити условия ведення бізнесу. Ми будемо надіятися, що поставлені задачі перед вами і ваші цілі поставлені перед роботні комісія. все таки будуть достигнути. Желаю вам продуктивної роботи. Нашим глядачам бажаємо залишатися позитивними, вірити в все таки перспективне майбутнє нашої країни. Залишайтеся в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії.